Я увлекаюсь разного вида творчеством, в основном пишу стихи и рассказы. Вдохновение черпаю из природы, так что часто бываю в лесу возле водоемов или, в крайнем случае, в парке. В крайнем случае, потому что днем там слишком много народа. Приходится идти туда рано утром или даже ночью. Знакомые говорили, что это плохая идея, так как на меня может напасть маньяк. Ни одного маньяка я пока не встречала, но всегда ношу с собой газовый баллончик. Я думала, что зря потратила на него 2000, но однажды он все-таки мне пригодился. Как-то в конце мая я пришла в парк примерно к полуночи, надеясь написать что-нибудь стоящее. Настроение к этому весьма располагало. Минут 10 я побродила между деревьями, а затем села на скамейку и стала пристраивать фонарик так, чтобы он освещал мою тетрадь, так как уличные фонари не работали. Вдруг мне показалось, что в темноте между деревьями скользнула крупная тень. Это не было похоже на силуэт человека, так что я решила, что это бродячая собака, и сразу достала газовый баллончик. Я посветила фонариком в ту сторону, собаки нигде не было видно. Имея довольно неприятный опыт общения с животными, я решила, что она пытается подкрасться сзади. Я резко обернулась, но на мостовой никого не было. Я постояла так около минуты и уже готова была возвращаться к рассказу, когда за моей спиной раздался тихий скрежет. Звучало так, будто кто-то царапает асфальт. Несмотря на мой скептицизм и на баллончик в руке, я застыла, не в состоянии обернуться. А звук становился все громче, к нему прибавился еще и шорох, как если бы по земле тащили мешок с песком. Наконец, выйдя из ступора, я рывком обернулась. Мой фонарик был у меня в кармане, так что парк освещался лишь светом окон и витрин, но этого было достаточно, чтобы увидеть, это была не собака. Оно напоминало покалеченного человека, с переломанным позвоночником и частично ампутированными ногами. Задние лапы его были короткими, слабыми, почти рудиментарными. Передние, наоборот, были непропорционально длинными и заканчивались невероятной длины когтями. Тело чудища действительно напоминало мешок с песком. Существо было покрыто длинной пятнистой шерстью. Голова была почти лысой, безухой, с длинной редкой гривой. Но самым страшным в нем была его морда. Точнее, ее сходство с человеческим лицом. Она была плоской, как у человека. И хотя глаза были круглые и темные, а нос напоминал поросячье рыло, рот был как у разумного существа. И самое жуткое, что этот рот улыбался, оно ползло в мою сторону, подтягиваясь когтистыми руками. Оно двигалось неторопливо, но приближалось довольно быстро. Его губы двигались, как будто оно что-то говорило. Существо действительно издавало звуки, напоминающие бормотание. Его голос напоминал женский, пропущенный через множество фильтров. Но было в этом голосе что-то совсем нечеловеческое, чего нельзя воссоздать никакими программами. Я с промедлением, но все же сообразила, что делать. Направив на него баллончик, я нажала на кнопку. Аэрозольная струя не достигла существа, так как оно находилось слишком далеко. Не знаю, почему я не стала убегать от него. Я отходила медленно, не сводя взгляда с монстра. Я не заметила, как он оказался метрах в 2 от меня. Надеясь, что дальности баллончика хватит, я применила его еще раз. На этот раз, удачно, существо начало фыркать, дергаться, громко визжать. Пользуясь моментом, я наконец побежала. Остановилась только тогда, когда была на расстоянии 2 остановок от парка. Все закончилось благополучно, но после этой встречи мне часто снится один и тот же сон. Я никак не могу открыть дверь, а по лестнице на мой этаж карабкается этот монстр. Когда он добирается до последней ступеньки, я просыпаюсь. Все бы ничего, но наяву дверь в мою квартиру открывается все хуже.